Уже отмечены сегодня мы приехали на остров Хортицу в место расположения бывшего института Тимеш вы видите здание административное цемежа, в каком оно состоянии находится сейчас. А, собственно, сигнал поступил от неравнодушных жителей острова Хортицы, которые обнаружили в бывших мастерских и складах цемежа склады реактивов, сложенные в одном месте. Якобы, по их словам, сотрудники МЧС приезжали на Хортицу, знают об этой ситуации, но позволили себе сложить все возможные реактивы в одно место, которое не оборудовано. Для хранения выбиты стекла туда попадает влага. Сейчас вы увидите, что там рассыпаны различного рода кристаллические реактивы, которые, возможно, при смешении могут дать неприятнейшую экологическую ситуацию в этом месте. Поэтому мы хотели бы обратить это внимание, опять же, службы МЧС. Это исчезли собственники этого объекта, которые там бросили ядовитые вещества, фенолы, кислоты там какие-то редкие, вообще там уникальные, которые там дают сумасшедшие там химические соединения. Поэтому мы, мы написали заявление в МЧС и в милицию с требованием найти, собственно говоря, собственников этих объектов, которые допустили загрязнение территории. Ну, МЧСники, вообще-то, с моей точки зрения, должны были организовать вывоз этого дела утилизацию и потом выставить счет собственнику. Я так понимаю, это дело. Но как бы МЧС забросила их туда назад. Тут ситуация такая именно в нерасторопности полиции и МЧС.